Привет, Арми. В этом прямом эфире BTS был один момент, который сразу же привлек всеобщее внимание. Дело было не только в том, что они говорили, но и в том, как Тэхён и Чингук смотрели друг на друга. Когда BTS вели прямую трансляцию для своих фанатов, атмосфера изменилась, как только прозвучали эти два имени – Ким Тэхён и Чон Чингук. Мгновенно все внимание было приковано к ним. Тэхён с энтузиазмом рассказывал о своем новом альбоме, проекте, которого он так долго ждал. Его голос был полон радости, словно он не мог дождаться, чтобы наконец поделиться этой драгоценной работой. Его широкая, искренняя улыбка явно передавала его глубокую гордость. Его энергия была заразительна для всех, кто смотрел трансляцию. Ах да, и для тех Арми, кто пропустил прямой эфир, не волнуйтесь. Просто зайдите на Classical.ly, там все есть. С другой стороны, Чингук поначалу казался тише, предпочитая слушать, а не говорить. Но настроение сразу же изменилось, когда прозвучало упоминание Соединенных Штатов. Его лицо озарилось яркой улыбкой, и он с энтузиазмом начал рассказывать истории. Он вспоминал, как здорово ему там было. Каждое воспоминание было теплым и радостным. Взгляд его глаз ясно показывал, насколько значимы были для него эти моменты и как сильно он хотел, чтобы все тоже испытали эту радость. Поездка в Соединенные Штаты стала одним из самых особенных моментов для Тэхёна и Чингука. Там они казались более свободными, расслабленными и по-настоящему наслаждались временем, проведенным вместе. Это контрастировало с более сдержанной стороной Чингука, особенно в новой обстановке. Иногда он казался немного замкнутым подростком, когда еще не чувствовал себя полностью комфортно. Но все это исчезало, как только он выходил на сцену. Чингук преображался в человека, переполненного уверенностью, ярко сияющего без колебаний, демонстрируя свой талант. На самом деле, его застенчивость раскрывала его искренность. Несмотря на то, что он был мировой звездой, он все еще нервничал, и именно это делало его таким человечным. Больше всего тронуло то, как Тэхён и Чингук всегда находили способ сблизиться, несмотря на свою занятость. Их теплые взгляды и улыбки казались искренними. Чингук никогда не стеснялся выражать свое восхищение Тэхёном. То, как они хвалили и заботились друг о друге, демонстрировало огромную привязанность и уважение. Они всегда поддерживали друг друга, и их связь была ощутима. Это не просто случайная близость, а отношения, построенные годами на доверии. Бывают моменты, когда одних слов недостаточно. Смесь эмоций, счастья и нежности течет естественно. Видеть их вместе – это глубоко трогательный опыт. Когда они поют «Эрирнг», их голосы невероятно красивы, мягкие, но глубокие. Их гармония чиста и покоряет сердце всех, кто их слушает. Еще одна особая деталь – Тэхён и Чингук также выступают в качестве бэк-вокалистов в песне «Into the Sun». Мягкие, струящиеся фоновые звуки – это их голоса, что делает песню еще более эмоциональной. Их голоса сливаются в идеальную гармонию. Через такие платформы, как Apple Music, они также делятся трогательными посланиями. Тэхён особо выделил песню «Суим», которую он назвал самой успокаивающей на альбоме. Возможно, она не сразу бросается в глаза, но постепенно становится песней, которая запоминается. Послание «Суим» глубоко, нужно продолжать двигаться вперед и плыть сквозь жизненные препятствия. Это словно мягкий толчок от друга, призывающий не сдаваться. Тэхён и Чингук передают смысл жизни через музыку. То, как они относятся друг к другу, кажется таким естественным и непринужденным. Их взгляды и небольшие жесты достаточно, чтобы показать, насколько крепка их связь. У них есть нечто редкое, подлинная связь, наполненная уважением. Даже в толпе они всегда находят друг друга, словно мир остановился ради них двоих. Эта связь росла с самого начала их пути и со временем только укреплялась. Их искренность и смелость оставаться верными себе вдохновляют многих. В мире, часто полном притворства, они показывают, что искренность – это самое ценное. Их величайшее наследие –
это урок о любви, дружбе и значении истинной связи, который будет жить в сердцах каждого, кто его увидит. Тепло, исходящее от их взаимодействия, это не просто визуальное зрелище, а отражение того роста, который они прошли вместе с подросткового возраста. Оглядываясь назад, переход от двух застенчивых молодых людей к мировым иконам – это непростой путь, но именно в этом и заключается магия, они становятся друг для друга опорой. Когда Тэхён чувствует, что творческая нагрузка слишком велика, Чингук всегда рядом, оказывая безмолвную поддержку, часто просто своим присутствием или тихим смехом, который разряжает обстановку. И наоборот, когда Чингук сомневается в своем сольном пути, Тэхён первым предлагает поддержку взглядом, который говорит ему, что все будет хорошо. Это доверие создает безопасное пространство для экспериментов, которые они проводят не только в музыкальном плане, но и в плане самовыражения. Они демонстрируют свои самые уязвимые стороны перед миллионами глаз. Их взаимодействие становится еще более захватывающим, когда мы видим, как их контрастные личности создают гармоничное единство. Тэхён, со своей зрелой душой и любовью к классической эстетике, привносит в их разговоры меланхоличную, но прекрасную эмоциональную глубину. Тем временем Чингук, известный как «Золотой Макне», со своим соревновательным духом и стремлением к совершенству, обеспечивает динамичную энергию. В прямом эфире было ясно, как Тэхён пытался замедлиться, чтобы насладиться моментом, в то время как Чингук с энтузиазмом направлял разговор в более позитивное русло. Этот контраст не вызывал трений. Наоборот, это похоже на то, как мелодия и ритм дополняют друг друга в песне, создавая баланс, благодаря которому фанаты чувствуют себя свидетелями разговора двух душ, которые понимают друг друга без лишних объяснений. Моменты в Соединенных Штатах, о которых они рассказывают с таким блеском в глазах, на самом деле являются символом той свободы, которую они редко испытывают. Там, среди суеты чужого города, их часто можно увидеть идущими бок о бок, наслаждающимися кофе или просто любующимися ночным небом без строгих протоколов, которые обычно их сопровождают. Эти воспоминания особенно ценны, потому что они смогли быть обычными Тэхёном и Чингуком, двумя молодыми людьми, которые шутят и делятся мечтами. Выражение лица Чингука, когда он рассказывает о поездке, показывает, насколько он ценит уединение и близость, которые они создали вдали от внимания общественности. Для них Америка – это не только карьерный успех или большая сцена, но и пространство, где их дружба может органично развиваться без вмешательства требований индустрии. Говоря о музыкальности, их сотрудничество над Air Yearning и их роли бэк-вокалистов Into the Sun являются явным свидетельством их невероятной вокальной синергии. Богатый, глубокий баритон Тэхёна обеспечивает стабильную основу, в то время как чистый, гибкий тенор Чингука парит над ней с завораживающей точностью. За мягкостью их голосов скрывается сложная техническая тонкость. То, как они синхронизируют дыхание и как их вибрато вибрирует почти на одной частоте, говорит о многолетней практике и тонкой интуиции. Когда их голосы сливаются воедино, слушатели не только слышат музыку, но и чувствуют эмоции, передаваемые гармонией, невербальное общение, рассказывающее историю пути, тоски и глубокой благодарности. Послание Тэхёна в песне «Суим» на Apple Music открывает новое измерение в понимании их жизненной философии. Песня, подчеркивающая упорство в плавании, несмотря на бурные воды жизни, стала лейтмотивом их отношений. Они оба пережили бури критики, изнурительные графики и порой необоснованные ожидания публики. И все же, подобно посланию песни, они предпочитают не тонуть. Они вытаскивают друг друга на поверхность всякий раз, когда один из них чувствует, что задыхается. Философия «Суим» — это не просто выживание, а стойкость перед лицом невзгод, умение двигаться вперед со спокойствием, которым могут обладать только те, кто знает, что они не одиноки. Их подлинность – редкое явление в мире развлечений, который часто требует искусственного совершенства. Когда Чингук показывает свою застенчивую сторону, или Тэхён смеется до сужения глаз над какой-нибудь шуткой, они разрушают стену между айдолом и человеком. Именно эта эмоциональная честность заставляет AR/MY чувствовать с ними сильную связь. Они не боятся быть уязвимыми или проявлять эмоциональную зависимость друг от друга. Их смелость быть искренними перед камерой, проявлять привязанность без неловкости, посылает миру мощный сигнал о том, что мужественность может также означать нежность, поддержку и глубокое сочувствие к своим товарищам.
Со временем мы видим, как Тэхён и Чингук продолжают развиваться как личности, но при этом сохраняют опору, которая их объединяет. Их сольные проекты каждый по-своему раскрывают свои грани, но в них всегда чувствуется влияние друг друга. Будь то выбор визуального стиля или манера исполнения текстов, ощущается некая связь, оставшаяся с тех лет, что они провели вместе. В каждом недавнем интервью или прямом эфире ясно видно, что их уважение друг к другу переросло в нечто более тихое, но в то же время более сильное. Им больше не нужно доказывать свою близость грандиозными жестами, достаточно взгляда или легкой улыбки, чтобы подтвердить, что связь крепка как никогда, возможно, даже глубже, чем мы могли себе представить. В конечном счете, наследие, которое Тэхён и Чингук оставляют после себя благодаря своему взаимодействию, это напоминание о важности подлинной человеческой связи. В быстро меняющемся мире они учат нас останавливаться, ценить окружающих и осмеливаться любить по-настоящему. Их отношения выходят за рамки просто коллег или друзей. Это доказательство того, что в условиях огромного глобального давления можно найти дом в другом человеке. Для тех, кто был свидетелем их пути, история Тэкука – это не просто история. Популярность или талант – это не просто история о любви, а история двух душ, которые осмеливаются расти вместе, поддерживая огонь друг друга и доказывая, что искренность всегда восторжествует в любой жизненной истории. В конечном счете, история Тэхёна и Чингука – это не только история о популярности, но и о поиске дома в другом человеке. Спасибо, что стали свидетелями этого прекрасного путешествия вместе с нами. Давайте и дальше поддерживать и ценить ту искренность, которую они разделяют. Увидимся в следующий драгоценный момент, Арми. Как и в песне «Суим», давайте двигаться вперед, преодолевая препятствия, какими бы маленькими они ни были. Пусть тепло Тэхёна и Чингука сегодня станет вашей энергией для дальнейшего движения. Не забудьте поддержать их новый альбом. Продолжайте плыть, Арми. Искренность – самый прекрасный язык любви. Именно этому мы научились сегодня у Тэхёна и Чингука. Какой момент показался вам самым трогательным? Дайте нам знать в комментариях. Фиолетовые вы. Спасибо, что уделили время, чтобы увидеть человеческую сторону этих мировых звезд. Их связь напоминает о том, что настоящая дружба всегда найдет выход. Следите за обновлениями. Барахи.